Добрый день. Хочу представить вам новую печку, которая поступила к нам в продажу. Печка для палатки, производитель фирма Берег, печка Камин. Изготавливается печка в трех вариантах. Малая, средняя и большая. Сейчас перед вами печка средняя. Изготовлена из нержавеющей стали 0,8 мм, корпус 0,5 мм, экраны и трубы для печки. Печка состоит из двух съемных экранов и двух стационарных экранов. Съемные экраны у нас по бокам, стационарные экраны это с торца и внизу печки. Сейчас я вам покажу. Вот. Стационарный нижний экран, он уменьшает таяние льда и снега под печкой и улучшает пожарную безопасность, если печка стоит на сухой траве, на листве или на полу палатки. Если нет материала огнеупорного, то можно не беспокоиться. Экран защитить. Ну, естественно, 4 экрана, они увеличивают теплоотдачу и держат хорошую уютную температуру в палатке. Сам камин. Съемные экраны, они используются еще как защита для экранов камина. Когда мы снимаем экраны, у нас получается уже полноценная печь-камин. Здесь установлено жаропоручное стекло немецкое толщиной 4 мм. Значит, испытание печка прошла в разных регионах и показала себе с положительной стороны стекло. Если мы снимем второй экран, вот у нас получается, посмотреть со всех сторон, такой красивый камин для палатки. Наличие стекол еще дает плюс, увеличивает освещение в палатке, так как у нас получается, мы видим огонь, и светоотражение идет, улучшается освещение в палатке и тепло. Эта печка, она использоваться должна для отопления палатки. Как печку банную ее использовать нежелательно. Все равно с учетом, что у нас стекло, хоть оно и термоустойчивое, но контраст температур, если мы будем использовать холодную воду, может какие-то изменения повлечь. Но как финскую сухую баню, если мы одев экраны и наложим камни сверху, будет хорошая финская баня с хорошим сухим паром. По комплектации еще данной печки, печка комплектуется 5 коленами труб. Длина трубы 48,5 сантиметров. То есть получается вместе составляющая 2,5, ну, почти 2,5 метра высоты. В общем, подойдет под любую палатку. Диаметр трубы 80. У малой печки там диаметр трубы 65. Что хочу еще обратить внимание, в данной печке сделана двойная камера сгорания. То есть она внутри делится напополам. И в нижней камере сгорания установлены ребра жесткости под 45 градусов внутри. Это для того, чтобы улучшить сгорание топлива, и дрова, они благодаря вот этим экранам будут складываться вниз, собираться. В нижней камере полностью прогорают дрова. У верхней камеры идет догорание уже золы, искр. Стоит искрогаситель, что обеспечивает хорошую пожарную безопасность, чтобы вы не переживали за искры, которые могут вылетать и испортить тент палатки. Вот.
В комплект данной палатки входит еще это извещатель дыма. То есть это первые палатки, которые начали комплектоваться сразу извещателем дыма. Сам извещатель и идет крона сразу в комплекте. Если, значит, крона в комплекте. Что еще хотел бы сказать о данной печке? Весом у нее выходит 11 килограмм. Размер в собранном виде, вот таком, у нее получается 66 сантиметров длины, 59 с учетом ножек высота и 35,5 сантиметров с учетом уже с экранами по ширине. Экраны, они могут устанавливаться как с учетом, как вы видели, для каминки и на уровне жарочной поверхности печки. Регулируются, я уже говорил, ну, они регулируются дальше меньше с торцом. По торцам. Значит, все подробности можно узнать на нашем сайте или по телефону, указанному у менеджера. Вот, порядок технические какие-то вопросы, порядок доставки, оплаты. Ждем вас в нашем интернет-магазине. Ждем звонков, ждем просмотров. Всего доброго.